Дайте сильной женщине поплакать, не от горя. Просто порыдать, и не надо валерьянку капать, и ни в чем не стоит убеждать. Дайте же уютно завернуться на любимом кресле в теплый плед и без просьб сквозь слезы улыбнуться. Погасите ж чертов яркий свет. Просто ее силы на исходе, просто нерв предатель коротит. Ну а завтра стрелки вновь по моде, всех поймет и всех опять простит. Дайте сильной женщине поплакать, чтоб в избе горящей устоять, чтоб с души изгнать всю грязь и слякоть. Лишь на часик дайте слабой стать.